В Заславле открылся новый учебный центр по обучению, по повышению уровня профессионализма печников, квалификации печников. Вот мы этих кладчиков мы Валерию Ивановичу отдали сюда на обучение. Вот стенд для обучения. Кладчик. Да, будет кладчик повышенного разряда. Кирпичник. Или кирпичик. Вот он весь день на меня вот таким недобрым взглядом смотрит. Всякими нехорошими словами про меня думает. Чего не скажу, все плохо. Все отлично. Блин, я все время камеру буду с собой таскать. Мне нравится вот это, все отлично. На самом деле делаем образцы кладки, чтобы заказчик мог выбрать, какой будет шов, как будет выглядеть кладка. То есть сейчас поднимется несколько рядов и будут выбирать. Так, начинаем новый интересный объект. Что у нас тут? Привезли нам вот такую бэушку. Вот она. Будем делать из этой бэушки, чистить его. Вон студент тренируется. Будем, вот, думаем, брать, не брать этого студента. Вроде как для студента уже старый, но говорит, я кладчик большого разряда. Посмотрим сейчас. Сделает. Ну вот такая вот красота. Что сейчас делаю с этим кирпичом? Беру вот так. Потом вот так. Долго-долго. Ну, естественно, и вот так долго-долго. Благо раствор известковый. Со всех сторон. Потом его вот так немножечко искупать. И все. Оставляем. Вот они уже помытые. Чик-чик. Вот это вмытая сторона. Тут уже в процессе нашел интересный такой кирпичик. Смотрите, кошачьи лапы отпечатались. Того кота уже много десятков лет нету, а след остался. А еще у нас тут будем мудрить, вот такие есть кирпичики. Вот они с клеймами, с надписями. Вот она. И забыл, как он. Тут Бобруйск написано, а тут Розенберг. О. Еврей какой-то. Разложил весь кирпич. Ждем керхер, сейчас будем отмывать. Ну, в этом, как его, станцию высокого давления. Короче, мойку. Во. Сейчас будем это все отмывать, потому что щетка это убийство. Вот, больше часа. И я очистил там совсем понты. Пока Иванович едет, пока машинки нету, нашел тут прекрасный такой камушек. Дай, думаю, попробую. Давно не делал этого. Что-то захотелось. Сейчас немножечко порисую. Использование мойки высокого давления очень хорошее решение. Отмывает, очищает очень хорошо, отрывает все даже мелкие, плохо держащиеся элементы и даже так средне держащиеся. Хорошо очищает кирпич, но есть особенность. Нужно это делать заранее или потом сушить, потому что кирпич вымокает очень сильно и требуется просушка. Вот сейчас зверюга готова. Вот заглубление. Так оставлю. Вот как есть. Конструкция максимально проста. Прямоугольник. Выкладываем основание и завели воздух наружный в основание. Просто сейчас поднимаем наружный контур. Вот как у нас узнают люди, что есть такой супер Валерий Иванович, который не курит? Во, из целого кирпича вырезал,
Обработал край специально, чтобы было не видно реза вот этого. У нас резы, кстати, вот такие, они прикольные тоже. Вот, вырезал. И сейчас будет делать, как будто это целый кирпичик такой. Чик. Как не встанешь, все равно не видно. Для заглядения, Чик только. Все время. Все время. А на камере вот такой улыбающийся, счастливый. Так как топка у нас будет особенная, делаем каркас для того, чтобы держать сам топливник из уголка металлического 50 на 50. Пришел. Нет. Вот этот человек, который не дает снимать. Так а что тут смотреть? Во, арку начали делать. Арку, чтобы вы понимали. Радиус 2,10. Вот. И все? Да. И что? Вот хотелось показать. Вот нужно было показывать или не нужно, а? Сварили бандаж для шамотного. Ну, для шамота. Почему? Дальше поймете. А ладно, что там. Вот так будет. И, естественно, он из-за расположения будет давить вот так. Чтобы это все удержать на месте, будет бандаж. Вот. Это, не помню, говорил, не говорил, подача воздуха. Дроссельная заслонка. Вот будет подача. Вот ее регулировка. Так вот она работает. Итак, процесс идет. Сделали одну перемычку, это лицевая, вторую перемычку, это шамотная внутри. Что у нас особенного было? Эту перемычку, вот смотрите, есть более светлые кирпичи, вот такие, да, их тут 8 штук. Есть более темные кирпичи, вот, тоже 8 штук. 8 штук вот этих просверлил за 10 минут, может 15, да меньше, наверное. И вот эти темные 8 штук сверлил 1,5 дня с помощью вот этого, больше никак. Вот это вот все сожженные сверла. Первое перышко сгорело, вот оно видно. Потом вот это сгорело. Думал, на 4 лопасти будет хорошо сверлить. Фигу там. На 4 лопасти сверлит хуже. Это аж красное стало, когда вынул. Это сгорело, это вот это последнее. Самое большое пришлось. Это. Сверлил меньше, хоть как-нибудь. В эти темные кирпичи, вот они, да? Это пережженные кирпичи. В них нифига не лезет. Тем более таких диаметров. Поэтому ушло 1,5 дня, но кое-как сделал. Собрать было тоже проблема. Собрано специально так вот, именно вот так. Потому что такие требования. Эту, ну, часа 2 ушло и все. Да? Вы видите, какой Иваныч радостный. Как всегда. Давай. Сейчас поднимается топливник и 2 перемычки, наружная и внутренняя. Так, давно не снимали. Что у нас?
Перемычка готова. Все, готово. Сделали дымосборник. Сейчас покажу, как это выглядит. Потому что сейчас закроется. Сделали вот консоли такие у нас в проекте, да? Этих не было. Эти вот в проекте такие. Ниши у нас в проекте. Тут сделали уступ. Не по проекту. Сделали самопальную задвижку. Вот она. Рамку. Взяли стандартную, ну, заводскую механизм и сделали задвигу. Потому что нужна задвига. Вот. Задвижка большая, так как труба большая. Что вот тут? Интересно. Это жаростойкие плиты. Это у нас дымосборник. Дымосборник у нас там 50 или 60 сантиметров высотой. Вот. Что сейчас? У нас эта стенка делает уступ сюда. Поэтому... Ну и труба внутри. Так как потерялся материал, покажу вот. Внутри камин выглядит вот так. Зуб начинается выше портала, заканчивается значительно выше портала. То есть вот так вот высоко он заканчивается. Потом этот самый простой дымосборник, просто прямоугольник. Перекрыт этот прямоугольник, как вы видели, вот здесь вот плитами, ровненько. Установлена задвижка и дальше идет труба, дымоход. Вот так это все выглядит. Что, все полностью готово. Вот она наша красота. Голову задирать приходится очень высоко. Вот так оно все это дело выглядит. Полок, правда, еще нет пока. Но все будет. Вот она наша топка внутри. Топка, красота и заглядение. Все по диагонали. И донышко, и стенки. Вот такое заглядение. Задвижка уже. Это вот они консоли выпущены. Сейчас будем пробовать. Ну что, вот он, первый пуск. Топка вся шамотная. Дрова сырые. Это у нас подача воздуха. Вот. Заслонка подающая. Это консоли под брус будет. Ниши сделаны. Кирпич старинный. Задвижка самодельная. Использовали стандартную, но делали, потому что размер трубы таких задвижек нет. Вот тоже подача воздуха. Воздух будет подаваться вот сюда, вот в эту щель. Вот она, эта щель. Блин, греет аж на этом расстоянии. О. Тепло через 1,5 метра чувствуется. Даже дальше. Капец греет. Швы делали специально такие. Такой запрос. Вставлялись вот всякие декоративные кирпичики. Это покупались такие, это старинные. И вот тоже старинные. Вырезались всякие. Вот что находилось. Вот следы лап кошачьих. Вот одна, 2. Их тут по массиву много раскидано всяких. Вот тоже следы животных. И всякие печати. Вот. Все, задавайте вопросы. Обязательно отвечу. Всем спасибо. Всем пока.